Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Надо телевизор выпрямить, бампер, пайка делать и капот полный красить, иншаллах. Капот тоже согнутый. Зазоры вообще не на место, зазоры надо сделать. Вот так телевизор согнутый. Вот видите, складка. Это надо. Здесь тоже так. Вот так согнут переди, фары сломаны. Вот так. Все мусульмане поздравляем за месяц Рамазан. Вот жестянка закончили, иншаллах. Надо маляр начинать. Капот, вот так рыхковка сделана. Надо обточить и шпакловать, иншаллах. Маляр надо начинать. Все, зазор на месте, иншаллах. Бампер обклеил. Пока времени поставим, потом поменяем. Вот внутренний часть, вот здесь, который согнутый был. Здесь тоже складка была. Все отлично, иншаллах. Подготовил. Сейчас, иншаллах, буду грунтовать капот. Вот после грунта, иншаллах, грунтовал. Так получилось. Хозяин решил два крыла переди тоже красить. У него раньше лак взлетал, здесь ямка подготовил, сейчас, иншаллах, буду грунтовать. У него раньше так был, вот так. Это заднее крыло, у него вот так лак взлетал. Вот так, поэтому решил красить. А этот крыло тоже самое. Здесь мятина была, шпаклова. Вот так грунтовали, иншаллах, закончил грунт. Другое крыло. Вот телевизор тоже грунтовали, иншаллах. Потом надо красить. После грунта докрасить. Сейчас, иншаллах, буду красить. Телевизор уже я покрасил. После краска до лак. Краска закончили, иншаллах. Сейчас надо начинать лак. Иншаллах. Priora закончили, иншаллах. Вот так краска, лак, так выглядит. Телевизор у него согнут, у него это второй раз или третий раз сделает. Короче, потом он поменяет или так оставит, короче, так. Вот здесь ямка был. Вот блеск такой.